Вов, Вов, с добрым утром. Вов. Думаете, что у меня обычно утро? Я стою, попрошайничаю еду. Нет, все не так. Это по-другому. Королевской собаки. До начала надо разбудить Розочку. Вов. Уйди. Вов. Как всегда, приходится принимать серьезные меры. Вов. Давай. Я тебе не игрушка, Тафи. Тафи, ты что, издеваешься? Сколько часов? Сколько? Опаздываю в школу. Спасибо за то, что разбудила, Тафи. Как всегда, надо разбудить свою хозяйку, чтобы она кормила меня. Тафи, это ты? Сейчас стою уже. Да, Тафи, успокойся. Сейчас. Пойдем, мой песик. Хороший, давай. Забегай, давай. Сидеть около тарелки. Сиди, там сэндвич покушай. Все, сейчас съем. Пойду я гулять с Тафи. Тафи, Подожди, я еще даже не позавтракал. Ты не видишь, какая у меня шерсть? Я весь спотел, мне нужно принять. Даже ты иди покормись к Розочке, к Пуди. Розочка, привет, Вов. Привет, Вов. Прямо тебя зовут, как мою хозяйку Розу. Розочка. Это где я розовый пудель, глянь. А как тебя покрасили? Вов, розовый пудель. Нет, я такой родилась. А из-за чего? Потому что мою маму покрасили, и это смешалось с водой. Побежали гулять. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите в комментариях вопросы, какие, чтобы ответили было, не было. Всем пока. И чего хотите утро